А за меня Николай Борисович рыгал. Нет, честное слово, я не могу рыгать на заказ. Как бы, ну, потому что, понимаете, да, отверстие одно и то же. То есть это вводит в заблуждение некоторых режиссеров. Ну, вы рыгните. Ну, отверстие одно и то же. Но я не работаю, как бы, понимаете, это же КТ, он не оплачивается, а связки другой. И я не могу рыгать. То есть если в играх надо рыгнуть, то там два варианта. Вариант первый — тяжелый, сложный, плохой. Это, значит, кого-то послать за борт там какой-то минералкой, да, там газировкой, да, глотать ее, долго ждать, говорит, давай быстро пишем. И потом... А Николай Борисович, у него уникальный скилл, он может рыгать любую секунду, он знаменит тем, что он прорыгал алфавит. Он может на заказ Вот так. прорыгать А, Б, В, Г. Поэтому там, где есть возможность,